А я сказал: беда, беда. Он сказал: ну да, ну да, беда, поскольку кончились снаряды. А я сказал: леса седы. А он сказал, что это дым, поскольку догораем где-то рядом. А я сказал: беда, беда. А он сказал: да ерунда, они всегда кричат, когда им больно. А я сказал: нельзя же так. А он сказал: наказан враг, и все вокруг поэтому довольны. А я сказал: беда, беда. А он сказал: да никогда не будет так, что были мы неправы. А если нет, то будет бой, да с кем угодно, хоть с собой. Ведь бой не ради жизни, ради славы. Я что-то говорил еще, так говорит больной с врачом, услышав приговор неумолимый. И билась в голосе слеза, и он не отводил глаза, он мне смотрел в глаза, но как-то мимо. И он сказал: ну что, айда? А я сказал: беда, беда, и нам она укнется стократно. Он взял снаряд, пошел вперед, за ним под знаменем народ, и я пошел за всеми, но обратно.